пока стройка приостанавливается, пока мы этот вопрос не решим. То есть... Это будет хуже. Не треба нам... Ну, произошло вот, что вот бабушка вот сидела, отдыхала, строители хотели при ней срубать дерево. Просто при ней. И бабушка просто запретила этого делать. Собрали жильцы, и мы, строители, просто попросили, чтобы они посидели. Приехал хозяин, показал хозяин, показал пакет документов. То есть сказал, что тут все равно будет стоять ларек. Ну, ребята, извините, мы тут живем. Мы не хотим, чтобы тут ларьки. Спросите у нас, а почему вы спрашиваете у горосполкома? Почему вы у всех спрашиваете, а у жильцов вы не спрашиваете? Мы же тут живем, тут наши дети живут. Потихонечку сделали. Потихонечку сначала один на кирпичиках ларечек поставили, потом потихонечку второй, третий. А тут уже стали капитальное строительство. Видят, что люди молчат, ничего не говорят. Уже стали строить капитальное строительство. Но не хотим мы это видеть. Мы хотим видеть лужайки, деревья, радостных детей. Когда начали в пятом часу, в пятом часу. Они начали рубать. Приехал самосвал по зеленой зоне выгрузил вот пилон, эту щебенку, щебенку. да, И все. да. И рабочие сидели. Ну к рабочим мы ничего не имеем. Что ему говорить? Его за... а хозяин заставил работать. Хозяин. Он работает. Это тут подрядчик. Да, произойдет. ну да. Вон он стоит, по-моему, вон он. Когда люди задают вопросы, что здесь будет, и попросили приехать, я приехал по первому требованию громады, я не прятался, не уходил от разговора и абсолютно не имея никаких претензий как бы, к людям, даже, которые там где-то в мой адрес высказывают ну, негативные слова. Они имеют право голоса, но ко мне вопросы, как предприниматель, по поводу что, как и где, я показал. По поводу всех дозволов и разрешений, у них есть полное право писать и спрашивать соответствующие органы. Я еще раз говорю, я не прячусь, поэтому приехал пообщаться с людьми с громадой. Есть э, моменты, которые данный участок застройки будет облагораживать. Это та же тротуарная плитка. Выравнивается, озеленение. Я могу сказать сразу вот на камеру, что ни копейки, никому из чиновников, что приятно удивлено, я не заплатил, пока оформлял документы. Пожалуйста. Первоначально, изначально, перед тем как все это делалось, когда это все делалось, были взяты полоджини со всеми, пожалуйста, структурами. Ну почему вы строите, у кого-то берете разрешение, они тут не живут, ну, да, живем а мы как? тут, понимаете? Ну, давайте мы сделаем тогда свою частную структуру. Подъедьте к нам, а спросите, как? ребята, Президент вам тут сказал, надо Уже магазин, в ухе громаде, да. будет громада да. решать. Да. Уже да. Сельские, сельские рады тоже да. разные. Люди добрые, какие-то вопросы? Я же не могу чиновника взять за ухо. его Нет, не ну, каждый ну, понятно, будет. Ну, вот, Мы пойдем горисполком и будем отстаивать свои на права. Осталось. Вот эти наши, да, на законных основаниях. Мы не собираемся самоуправить. Мы просто хотим, чтобы спрашивали у нас, мы тут живем. Почему вы ходите по кабинетам, спрашиваете у них? Они тут не живут, у них частные дома, у них заводы, пароходы, а мы тут живем в этих коробках. Спросите у нас.